результаты работы миссии Международного валютного фонда в Украине были ожидаемые. Миссия еще раз обозначила, что Украина сделала серьезный прогресс в плане проведения налоговой реформы, пенсионная реформа приветствовалась ими. Международный валютный фонд еще раз подтвердил свой прогноз на экономический рост в стране 3% в этом году. Кстати сказать, это гораздо более оптимистичнее, чем некоторые другие международные институции, которые объявляют рост для экономики Украины на уровне 2-2,5%. В данном случае, похоже, между Международный валютный фонд находится на более такой оптимистичной стороне прогноза. Мировое развитие экономическое не так радужно и не так оптимистично, как многим бы хотелось в принципе в мире, но в Украине в частности. Что касается прогноза развития наших взаимоотношений с Международным валютным фондом, то тоже следует обратить внимание на то, что внутренние риски все же остаются в стране. Прежде всего, внутренние риски связаны по мнению Международного валютного фонда с бюджетной ситуацией. Я предполагаю, что Международный валютный фонд и позиция украинского правительства будет скорее всего согласовываться таким образом, что, в общем-то, эта программа стендбай должна быть уже закрыта. Скорее всего, необходимо начинать новую программу стендбаевскую. Я не думаю, что слишком сильно изменятся требования по нашему сотрудничеству с МВФ, потому что МВФ не оригинален в своих пожеланиях. Обычно это сокращение любых рисков и, прежде всего, бюджетных рисков, не дать возможность расти государственному долгу. И, в общем-то, на это и будет направлена их стратегия. Я предполагаю, что где-нибудь в ноябре начнутся снова переговоры с МВФ, но уже по поводу новой программы, скорее всего, либо к концу года соглашение будет подписано, либо в январе мы уже подпишем это соглашение и сможем получать новые транши. Но ну, вопрос в том, что мне кажется, что до конца этого года такой колоссальной потребности именно в деньгах Международного валютного фонда в реальности нет. Мы вполне можем пережить ситуацию и без этих денег. Вымоги Международного валютного фонда будут залишатися от тем, він зараз виставляє, сейчас выставляет, то есть тарифы. Інші такі умови, да, які стосуються соціальних таких от, зменшення соціальних витрат нашої держави. І зрозуміло, що ну, зараз ні для кого не вигідне в даний момент співробітництво, тому що ну, вибори через півроку. Міжнародний валютний фонд чудово розумів, що зараз уряд не може просто, зрозуміло, з яких позицій піднімати тарифи, як мінімум. Да. І логічно, що. От, Буде обраний новий парламент і десь якраз січня місяця може починатися нормальна розмова і про підвищення тарифів, і про інші всі ті речі, про які каже Міжнародний валютний фонд. І вже Україна при новому парламенті ну, буде морально вже готова до цього. Для того, щоб проводити інституційні реформи, які ми проводимо да, в економіці, потрібні потрібна якась допомога. Подушка якась, да, яка допоможе якось вирішувати питання, да, ті ж самі соціальні питання. Тому, звичайно, гроші нам потрібні. Але знову ж таки, це не самоціль повинна бути. Це єдина, здається, дуже часто, що дадуть нам гроші МВФ і все вирішиться. Ні, звичайно. Це просто один з елементів е, економічної діяльності нашого уряду повинно бути. Але знову ж таки, це не повинно бути самоцілів.